тебя в порту. Повеселись. От подвески тебя отделяет всего одна гонка. Если ты готов, встретимся у старого автодрома. Come on.
тебе статус знаменитости? Справляешься со всем этим вниманием на улицах? Работаю над этим. Хорошо. А то я вижу все больше патрульных машин в этом районе. Коп заходил посмотреть на мои бумаги, убедиться, что я проверяю права. Искал предлог, чтобы закрыть мой гараж. Но его же нет, да? Они пока просто не нашли повод. Знаю, тебе нравится внимание, но это не всегда на благо, понимаешь? Слава освещает всех, кто тебя окружает. Прости, я не хотела... Ладно, забей. О себе я позабочусь. А Анна, слава богу, больше не гоняет. Не говори, что я так сказал. Просто знай, во что ввязался. Поняла. До скорого. Todo lo malo para allá. Yo, estos son más que medios ya. Estos acobican el corazón. Lo que el barrio hizo de mí me tiene en el mundo llevando emoción. Que mi gente ya se sienta afinada en un 440. Con Apache le vamos a mostrar que del viento sale lo que representa. El Choco Mucho Son. Sabor Latino. We'll be right back.
Для этой гонки чуть поясни машину не надо. Так себе. Ты норм? Да. Не хватает тачки, да? Просто ужасно. Уже подумываю угнать детский карт с участка моего соседа. Он розовый и с педалями. Как быстро он может ехать? С горки очень быстро. Слушай, деньги есть, я могла бы... Нет, спасибо. Я это ценю, но разберусь сама. Не буду тебе мешать. Пока. Привет. От Лукаса, да? Да, ты хотел встретиться. О тебе много говорят, и, видимо, есть причина. Ты вроде не фанат гонок. Да, не фанат. Я больше ценю гладкость вождения, не скорость. Давай на пассажирское. Я тебе покажу. Погнали! Так, прибавим газов, чтобы резче входить в повороты. Чтобы войти в дрифт, нажми на газ и рули. Добавь еще газу, чтобы удержаться. Давай еще. Жмем на газ и рулим. Затем поддерживаем скорость. Еще разок. Жмем на газ, потом еще. И руль в бок. Так, хватит болтать. Кому-то пора за руль. Сначала разберемся, как дрифтовать. Дави на газ и контролируй движение. Ты дрифтуешь? Получилось!
Держать дрифт. Чтобы увеличить занос, руль в обратную сторону и жми на газ. Чтобы уменьшить, руль в сторону заноса и поменьше газа. Не очень. Надо тебе научиться держать дрифт. Давай еще раз. Жми на газ, чтобы дрифтовать дольше. Попробуй подольше держать дрифт. Почти получилось. Не получается пока. Удерживай машину в заносе. Попробуй еще. Когда машину начнет заносить, удерживай ее. Хорошо. Давай над стилем поработаем. Набирай скорость и вали боком так долго, как сможешь. И если хочешь похвастаться, рули как можно ближе к заграждениям. Вот это мне уже нравится. Давай еще. Хорошее управление. Думаешь, сможешь повторить? Давай, контролируй газ. Отличное вождение. Бальзам на мою душу. Ладно, с уроками все. Как насчет того, чтобы опробовать их в деле? Помни, чему я учил. Сперва мощно дави на газ, а затем рули и не теряй контроль. Попробуй еще подольше. Продолжай в том же духе. Даже жалко, что это закончилось. Классная техника! Следи за траекторией. Мне кажется, это слабое выступление. Это было круто. Говорили, что ты профи, но твое вождение меня тревожит.
заскочу в гараж и подберу тебе новые шины. Посмотрим, на каком ты будешь уровне с хорошей экипировкой. Спасибо. Не за что. Наберу, как все будет готово. Yeah.
твоя машина нужна. На это я не пройду. О, как там Уэйн? Познакомил тебя с искусством дрифта?